Тебе чего? Здрасте, мама Марго! А я Нико! Подношу порося! В честь моей помолвки с вашей красавицей! Смешно! Что такое? Помнишь ботики? Здравствуй, моя шмупси-пу! Что? Говорит, вы помолвлены. Что? Совсем спятил? Так, Нико, ты, конечно, милый ребенок, и свин твой милый, но помолвки не было. Ясно? Ты все придумал. Конечно, ясно. Эх, размечтался. Такой же трест, как я, и богиня, как ты. Но обещаю, я не забуду тебя, Марго. Никогда. О, уверена, и я тебя не забуду. Пока, пока, Нико. С ума сойти. Это просто унизительно. Взять его сыр было глупейшим поступком в моей жизни. Зачем я тебя послушалась? Ну, теперь все в прошлом, так что... А, что опять? Нико! Ты оттолкнула жертвенного свина! Что? Пусть ты и дочь твоя умрете в муках! Чеснок вам в гроб! Тьфу! Вот что, тетя, хватит! Никто, да, никто не тронет мою дочь! Усекла! Наехала на Марго, наехала на меня! И ручаюсь, на меня наезжать опасно. Ты все поняла, мать? Да, да. Давай, до свидания. Чтоб вы жили долго и счастливо. Знаешь, Марго, думаю, нам надо... Есть!